Bakı Dəmir Yolu Vağzalı. Bura ayrı-ayrı insanların, müxtəlif mədəniyyətlərin və millətlərin qovuşduğu bir məkandır. Burada sən gözləmədiyin insanlarla tanış olub, gözəl və xoş hissləri dönə-dönə yaşaya bilərsən. Bu qatarlarla ölkəmizə çoxlu qonaqlar gəlib. Bəzi qonaqlar üçünsə zamanla Azərbaycan əsil vətən olub. Böyük Qafqaz dağları. Qədim dövrlərdən bu təbii sədd Azərbaycanı şimal torpaqlarından ayırıb. Lakin burada məskunlaşan xalqlar üçün bu sədd keçilməz deyildi. Bu xalqlar burada sülh və əminamanlıq içində yaşayır, inkişaf edir. Məhz buna görə də bu xalqların bir çox təmsilçiləri Azərbaycanı doğma vətəni kimi qəbul edib və bu vətən adına çox uğurlara imza atıb. Bugün biz Avar və Ləzgi xalqlarının təmsilçilərindən Azərbaycan bayrağı altında Olimpiya çempionu olmuş iki istedadlı idmançıdan danışacağıq. Gəlin onlarla tanış olaq. Güləşçi Şərif Şərifov. Milliyyətçi Avardır. 1988-ci ildə Dağıstanın Qunuq kəndində anadan olub. Sərbəst güləş üzrə Azərbaycan bayrağı altında 2012-ci ildə keçirilən London Yay Olimpiya oyunlarının qalibi adını qazanıb. 2016-cı ildə Rio Olimpiadasında bürünc medal əldə edib. Dünya çempionu və Avropa çempionatının mükafatçısıdır. 2012-ci ildə Azərbaycan Prezidenti İlham Əliyevin sərəncamı ilə Şöhrət Ordeni ilə təltif edilib. Bu çempionat Azərbaycanı 2008-ci qədu и там уже в чемпионате Азербайджана я выиграл. Уже предложили мне, как бы увидели, что перспективный борец, и предложили, чтобы я выступал за Азербайджан. Тайквандочу Радик Исаев. Милиячи Лезгири. 1989-cu ildə Dağıstanın Uhul kəndində anadan olub. 2012-ci ildən Azərbaycanın şərəfini qoruyor. 2016-cı ildə Rio Olimpiadasında qələbə əldə edərək Olimpiya qızılını qazanan ilk Azərbaycanlı taekwondoçu kimi tarixə düşüb. Avropa və dünya çempionudur. Azərbaycan Respublikasının prezidenti İlham Əliyevin sərəncamı ilə 2015-ci ildə şöhrət, 2016-cı ildə isə vətənə xidmətə görə birinci dərəcəli ordenlə təltif edilib. Я когда же говорю, я сюда переходил выступать за сборную Азербайджана, я, для меня не было это какой-то тяжелой ношей или тяжелым решением. Покойный отец мне на тот момент сказал, что ну, если ты ничего не теряешь, попробуй, никто же ничего не скажет. Конечно, и вот единственное, что мне отец подтолкнул тогда, и все, я приехал сюда. Başlanğıcda Bakı Dəmir Yolu Vağzalı haqda əbəs yerə danışmadıq. Çünki filmimizin qəhrəmanları tez-tez yeni vətəni Azərbaycandan, ata evi qonşu Dağıstana məhz buradan yola düşürlər. Və bəzi hallarda bu səfərə birgə çıxırlar. Şərifin və Radikin oxşar cəhətləri çoxdur. Hər ikisi qonşu Dağıstanda dünyaya gəlib, idmanla burada məşğul olub. Hər ikisi Rusiyada inkişaf etmək və potensialını göstərmək üçün şansın olmadığını görüb, Azərbaycana üz tutdular. Onlara inanan yeni ölkə tez bir zamanda hər ikisi üçün doğma vətən oldu. Dağıstanın qonşu olması isə onların Azərbaycana uyğunlaşma prosesini bir xeyli sürətləndirmiş oldu. Я сюда приезжаю как уже как к себе домой, можно сказать. Уже многих ребят знаю,
и людей знаю. Очень гостеприимные люди здесь, даже приезжают сюда люди, очень говорят, очень добрые, гостеприимные люди здесь. Альхамдулилля, да, страна, и все нормально. Так тебя вкладывает, уважает тебя эта страна. Также я к ней отношусь хорошо, второй дом считаю, что поэтому у меня никаких проблем с этим нету. Mübarizlik idmanın əsas xüsusiyyətidir. Lakin qəhrəmanların uşaqlığı da böyük maraq doğurur. Axı, hər bir fərdin formalaşmasında onun uşaqlıq dövrü böyük önəm daşıyır. Он драться вообще не любил, он очень хороший, спокойный был. Но когда я говорю, когда тебя обижают, ты тоже сдачи, да, я говорю. Каждый субботу все с ним в парк ходили, за то, что он кушал там. Дома он не кушал. Отличник был он. Не хорошист, отличник был. Радик русский не любил. Бывало, двойку тоже мало, не так. Характер, папин характер. Папин характер очень. Никому ничего не может отказать. Добрый очень он. И папа тоже всегда его любили. Сынок, только вперед, говорит. Удачи тебе. Дома все хорошо, все нормально. Только вперед, сынок. И вот его любимое слово было. Хорошо было. Они очень дружно были. Друг другу рассказывали, делили они. Очень хорошо. Он сейчас тоже свой папу покойно забывать не может. Как приезжает, сразу на кладбище могиле идет. Мама, я поеду туда. Я говорю, иди, сынок. Когда уезжает, когда приезжает, первый очередь он туда едет. На кладбище. Он очень спокойный мальчик был. Целеустремленный был. Иногда соседка приходила, Хабибат, Шарип со мной не здоровится, говорила, русская соседка была. Я говорю, Женя, он здоровится, но у него вот, много не разговаривал он. Вот. Отказ никогда не было, честно говоря. И бараны были у нас, он и бараны пас, и огород мне копал. Все он помогал мне. Зелый замечательный, очень себя воспринимал, очень серьезно, близко к сердцу, своим характером. Был с малых лет такой принципиальный. Может быть, вот такой своим принципом и сопутствовал в дальнейшем спорте и таких больших, большом спорте успехов. Помню, когда маленький еще был, как-то сильно поругал, чтобы его помирить с собой, мне пришлось очень много сделать. Ему мало все этой территории, вот этой дома, бывало, минуту не мог сидеть на месте. Племянники, вот эти, которые здесь были, эти племянники мои, с любым, несмотря на возраст, мог бороться. Дагестанда insanlar Azerbaycanda olduğu kimi böylere hürmet duygusuyla büyüdülür. Ailə və doğulduğu yerlər böyük məna kəsb edir. Eyni zamanda gördükləri tərbiyə də ciddi məna daşıyır. Maraqlıdır, görəsən, Radiklə Şərif necə övladdılar? Dagestani, Kizlarski rayon, selo Viranovka, tam rodilsa, vyros, tam xadil v školu, tam xadil na trenirovki, tam ya nachal vobshche trenirovatsya. Kogda buvayet vremya, ya postoyanno priyezhdayu tuda na vykhodnyye, tam buvayu. Мне очень нравится это место, все мои друзья, все мои родные и близкие тоже там. Брат, я как говорил, он тоже занимался вольной борьбой, как бы он начал, потом уже как бы у меня интерес появился. Также, и, конечно же, огромный вклад внесла и мама, работала и за нами смотрела, у нее даже было мало времени, чтобы и нас даже кормить. Каждый родитель старается все лучшее дать детям своим. Огромное им спасибо. Наверное, это тебя делает, это спорт тебя делает иногда с дисциплиной. Бывает, конечно, сами с рождения такие дисциплины, кто-то воспитает, от родителей кто-то воспитание такое получил. Ну, как бы и от родителей, конечно, у меня есть дисциплина, и, конечно, в спорте это тоже вырабатывается, как бы. Ты заставляешь себя все равно через «не могу», заставляешь себя что-то делать, и без этого никак, без этой дисциплины и никаких не будет результатов, и никаких медалей. Ну, это Ахтынский район, село Неахты, село Ухул, это еще выше туда, там уже никто не живет, к сожалению, уже все переселились, там ну, тяжело жить, там только свет был, там ни газа не было, ничего не было, да, люди в натуре выживали, да. Был всего лишь один раз там, когда еще отец при жизни был. Я много разговариваю, я много жалуюсь на тренировки, да, но все равно делаю.
как я сам о себе же сейчас не могу сказать, что я там трудолюбивый. Наверное, что-то есть. Все-таки от предков же нам остается по-любому что-то есть. Старание, умение. Да. Спорт в человеке воспитывает многое. Да. Нрав воспитывает человека, да, он честный становится, он добролюбивый становится. Да. По себе говорю, что спорт меня воспитал, он и учит тебя в жизни за себя постоять, и ты становишься справедливым человеком. Dağıstanda idmana həvəs əvvəldən olub. Bu mənada Radiklə Şərif də istisna deyil. Yaşıdları ilə müqayisədə onların perspektivi əvvəldən görünüb. Mənfi xüsusiyyətləri də olub, əlbəttə. Один день ходил, другой день ленился, вот так остался у него. Он еще лучше боролся. Я и до сих пор никогда телевизор не смотрю, когда он борется. Мне очень трудно бывает. Я хотел музыкантом. Потом, как не получилось, я бы тогда спортсменок. Мне раньше не было. Только борьба не хотел я. Борьба, остальные, да. Потом влюбилась в это тэквондо. Я говорю, давай тэквондо, иди, сынок, я говорю, туда, он пошел. Onların idmana gəlişi də yaddaşlardan silinməyib. Bir çox növlərlə məşğul olan bu gənclər bacarıq və qabiliyyətləri ilə özünü göstəriblər. Все ходили на борьбу, и конкуренция, конечно, была и сильнее, и больше конкуренции было. Было тяжело, конечно, но я по ходу у меня как бы получалось она это дело, и больше интересов появлялось. Если бы она у меня и не получалась, я бы, наверное, оставил этот вид спорта. Первые соревнования я проиграл, как я помню. Я выходил со старше меня ребятами и как бы на них набирал я, наоборот, это мне было и на пользу. Проигрыш тоже иногда бывает на пользу. Я перепробовал много видов спорта, да, на ту же борьбу ходил где-то месяц, и на тайский бокс, и на бокс, и на футбол, с гимнастики начинал. Молодой пацан был, да, не знал, чем заняться. И он проходил как-то, говорит, что такой высокий парень белый, говорит, что ничем не занимается, говорит, может, спорт. Ну, говорит, ну давай, говорит, попробуем, говорит. Там Магомед Абдуллаевич тренировал в другом конце города, грубо говоря, я же молодой парень, чтобы далеко не ездить, в первую Махачкалу ездил, это было рядом. И там Саид Джамалдинов, Курбан Бугдаев, они тренировали мои начинающие. Туда пришел и задержался, да, грубо говоря, с ребятами тренировался и корни пустил там. Очень часто проигрывал, не получалось ничего. Часто били меня в этом спорте. Şərifin güləşə, Radikın taekwondoya gəlişi əlbəttə ciddi heç nə vəd etmirdi. Hərçənd bu uşaqların xarakterləri də diqqət çəkib. Onların idmançı olmasında da bu amillər az pay sahibi deyil. Среди этих всех учеников, как ребенок он ростом и возрастом был чуть поменьше, но тем не менее выделялся своей активностью, гибкостью и такой чувство все так, как я сказал. Было небольшое помещение, где-то размером 6 на 9, обыкновенный класс большой, где проводились уроки труда. Потому что другой возможности как бы в этом селе нам как бы выделить это зал и проводить тренировки не было. Он выворачивался из таких трудных ситуаций. С ним мне очень трудно было бороться. Иногда он выигрывал, иногда я выигрывал. И хотя физически он в детстве так не выделялся, но он выигрывал таких физически одаренных ребят, он их выигрывал. Они сами удивлялись этому. Он пришел длинный такой парень. Ну, у нас же вид спорта, тайквондо ногами работает. Я думаю, вот хороший парень, говорю, думаю, вот с него что-то получится. Вот с первого взгляда вот у меня было такое. Но он сам особо не любил тренировать, честно говоря. Uğura gedən yol çətinliyi tələb edir. Şərif Şərifin yolu asan olmayıb. Radik İsaev isə daha böyük problemlərlə özləşib. Lakin çətinliklər onları sındırmayıb. Əksine, mübariz olmağı öyrədib. Трех работах она работала, чтобы он ездил на соревнования. Вот так она была. Хоть работала, хоть болела, хоть не болела. Там где-то уборщицам работала, котам где-то что-то. Ну, на трех работах в день работала.
мать приболела, она инсульт получила ишемический. И отец как бы один не выносил нас всех, да, это насчет заработка. Приходилось чуть помогать, и хотя бы себе на учебу надо было, да, это деньги находить. И тут шанс, кто рядом был, рядом, не знаю, отец устроил, да, работать меня, и все, я работал, да. Да, он всегда переживал за меня. Утром ходили, обед как-то старались, хоть не пустили, там попросили, мама болеет. И после работы, как на через окно разговаривал, лишь бы видеть меня. Я никогда в жизни, я сколько его знаю, я никогда не видел, чтобы он на кого-то обиделся, кому-то плохое слово сказал. Только хорошее. Из-за этого, может, и Аллах его любит и поднимает. Бугдаев Курбан, помню, звонил тренер, первый тренер, который был. Ну, спрашивал, что дома, как, там, как, ты что, работаешь, не работаешь. Если ты ничем не занят, можешь прийти попробовать заново, да. Пришел, потренировался, более-менее, получается, в тот же год, в конце года Республику Дагестан выиграл. На следующий год я выиграл Кубок России, громко вернулся в спорт. Были травмы со спиной, межпозвоночные диски, как бы там грыжа уже образовалась. И мне врач сказал то, что если ты хочешь заниматься профессионально, то у тебя не получится. Для меня было это, конечно же, шок. Этому не поверил и, как бы, ну, слава Богу, это все Аллах как бы вылечил и исцелил от этих всех болезней. И я дальше начал заниматься. Чемпион, когда России стал, что-то там, ну, не получилось нам поехать на, как сказать, на мир. Отбор был на мир. Ну, там что-то помешалось. Политика, не политика, как всегда в спорте бывает. Потом мы с ним поехали в Германию. Там был отборочный на Олимпиаду, турнир. Вот кто там выигрываешь, он должен был ехать на отбор Олимпиаду. Баку как раз. Отборочный был Баку. И туда тоже мы поехали, у нас ни денег, ничего не было за свой счет. Он продал свой iPad, который купил за чемпионат России, когда выиграл, он купил iPad, эту продал. Там я накопил что-то, вот так поехали. Ну и там не получилось у нас. Эльнур Романов, мой личный тренер в Азербайджане, они с Абдуллаевичем переговорили, Магомед Абдуллаевичем, и вот решили, почему бы не попробовать здесь. Приехали на республику, попробовали, и, альхамдулля, получилось. Половина тренеров были за, некоторые говорили, надо там, вас там. Типа, ну, у вас там тоже не получится, у них и свои ребята. Я говорю, ну, я помню, отец сказал, типа, если, говорит, ты не поедешь, говорит, что бы теряешь? Я говорю, я ничего не теряю. Он говорит, поезжай, попробуй. Да. И вот поехал на республике, выступили, выиграли республику. Был молод, и я тогда боролся по молодежке, и был уже призером России. В 2008 году я, да, первый раз перешел, как бы вообще перешел за Азербайджан. Очень благодарен, очень доволен, что он за Азербайджан отпустил, что он боролся за Азербайджан. И очень благодарен Федерации спортивной борьбы Азербайджану, что очень возвысили его победы, скажем так, да, вот, ну, нормально, отблагодарили, они, ну, лучше, чем где-либо. Həyatda bütün hadisələrin pis və yaxşı olması zamanla bilinir. Həmin ərəfətdə Azərbaycan idmana böyük diqqət ayırırdı. Xüsusilə də perspektiv vəd edən idmançıların gəlişinə önəm verilirdi. Azərbaycana gələndə hələ dünyada tanınmış idmançılar deyildi. İstənilən idman növündə insanlar müxtəlif ölkələrin yığma komandalarının tərkibində çıxış edirlər və bu da bir növ bu adamların özünün inkişafı üçün onlara lazımdır. Eyni zamanda əlbəttə ki, ölkələr də bundan faydalanırlar. Və Şərif Şərifovun və Radik İsayevin Azərbaycana gəlməsi əlbəttə Azərbaycan idmanına böyük uğur gətirmək mənası onların da böyük idmançı kimi yetişməsində böyük rol oynamışdır. Azərbaycanda həmişə güləş ənənələri olubdur, ancaq ağır çəki problemləri bizdə yaşanırdı. 2008-ci ildə Milli Yığma Komandaya cəlb olunanda, yəni Şərifin orada necə əzimkar, məşq eləməsi, nizam-intizamlı olması doğrudan da bir məhci kimi
məni də cəlb eləmişdi. 2009-cu ildə artıq biz ona şans verdik. Özünü çox gözəl, yaxşı tərəfdən göstərdik. Bu təkliflər hər iki idmançının ailələri, yaxınları tərəfindən də müsbət qarşılandı. Həyat bu şəxsləri onlar üçün açdığı yeni bir yola çağırırdı. Yolun uğurlu olacağına ümidlər isə böyük idi. Он стал третий на России последний год. Я помню, 25 числа, 24 числа мы прилетели декабря, и мы знали, что Баку будет республика. И там с ребятами мы созванивались, можно, говорит, приехать, выступить как легионеры. Я говорю, а что шанс упускать? Мы прилетели, выступили там, ну, повезло, первый стал. Нас тоже хорошо приняли, они очень хорошо приняли. Спасибо всем. Красивый город, спокойно, гостеприимный, очень хорошо, понравилось мне. Там лучше ему, там лучше, там больше внимания. Поехал, ну, оправдал он, вот столько лет он первый этот там, машалла, и его ценили его. Очень мне понравилась эта страна, тем более, что мой сын борется как вторая родина. Azərbaycan bu idmançılar üçün uğur simvolu olmalı idi. Çünki hər iki tərəfin məqsədləri eyni idi. Onlar üçün yaradılan şəraitlə yanaşı, inam və ciddi hazırlıq böyük uğurlara səbəbi idi. İdmançılar tələb olunanı verməyə, Azərbaycan isə onlara ikinci vətən olmağa hazır idi. Komanda yoldaşlarından başqa heç kimi yoxdur. Yəni, o, qıraqdan gəlmiş bir idmançıdır. Və mən də tək məşqlərlə yox, bu məşqdən başqa da onun nə işi olduğuna bir köməkliyi oldu, öz köməkliyimi göstərdim. Böyük qardaş kimi, bazı qardaş kimi münasibətlərimiz də yarandı. Nizam intisam olmasa onda, onda zəhmət keçdiyi olmasa, talant olmasa bu boyda yəni, gördüyünüz bu nəticələri vermək çətin məsələdir. Əzmkardır, öz üzərində işləyəndir, prinsipiallıq var, onda əzmkarlıq var. Mənfi xəsiyyəti odur, biraz yəni, təmbəldir. Futbol oynayan vaxtı çox əsəbləşir. Uzmağı bacarmıyor. Bütün yollar olimpiya oyunlarına aparırdı. Əlbəttə, hədəflər də eyni idi. Olimpiyadada Azərbaycan bayrağının zirvələrə qalxması gözlənilirdi. Rio'da da Azərbaycan komandası yaxşı çıxış edirdi. 7 dənə finalçı var idi, amma qızıl medal yox idi. Çağırdılar mənə məşqçi kimi, dedilər ki, bəs biz istəyirik psixoloq Radiklə söhbət eləsin. Çox adam Radikin çempion olmağına inanmırdı. Baxmayaraq ki, dünya çempionudur. 2 gün qabaq mənə deyir ki, bəs çıxıb döyüşmək istəyirəm, çıxaq gedək belə elə. Mən deyirəm, səbr elə, biraz vaxtı var. 2 gün dözmürsən, 2 gündə dözgünə çıxıb döyüşəcəksən. Çox gözəl çıxış elədi və yeganə qızıl medalı da elə Azərbaycanlar Rio'dan Radik gətirdi. Когда финал вышел, уже груз с плеч упал, там, ну, как минимум, ты уже серебряный призер Олимпиады. Когда этот нигериец был в феврале на Turkish Open, я ему проиграл. Я знал, что с ним надо делать. Нормально, и как-то по маслу все пошло. Onun qrupunda, yarım qrupunda ən güclü, dünyanın ən güclü güləşənləri vardı ki, onlara qalib gələrək, olimpiya çempionu kimi bizləri sevindirdi. Artıq finala çıxanda hiss eləyirdi ki, biz artıq Şərif olimpiya çempionuydu. O anlar, yəni illər keçdiysə, mənim yəni, xatirələrimdən silinəsidir. В финале уже был своеобразный, очень неудобный борец, такой был бросковитый, мог непредсказуемый такой, да, не ожидаешь от него какого-нибудь приема, да. Но финальная схватка, конечно же, это, ну, настраивался особенно и уже вышел спокойно. И уже знал, как с ним бороться, что ему делать, и все прошло по плану. Да. Первым позвали, конечно, тренера, которые были там, Фердоси Малин. Я первый раз увидел, он как вышел на ковер, и он начал кричать, ты олимпийский чемпион. Не мог поверить, что это правда или нет. Ну, очень был, конечно, рад этому. Приехал домой, увидел родных, близких, уже понял, что это
через все это прошло. И когда видишь их, например, радостные лица родителей, друзей, братьев, уже понимаешь, что чего ты добился. Да? Ради этого стоит побеждать и побеждать. Bu böyük uğur Azərbaycanda əks-sədaya səbəb oldu. Sevinc və fəxr hissini hər kəs yaşadı. Müvəffəqiyyət isə həm də görülən düzgün işlərin bəhrəsi idi. London Olimpiadası çox gərgin keçirdi. Son yarış günündən bir gün əvvəl məhz bu finallar keçirildi. Bizim iki güləşçimiz bir gündə, bir saatin ərzində iki qızıl medal qazandırdılar Azərbaycanda və Azərbaycan ümumi komanda hesabında çox irəlilədi. Əlbəttə ki, Toğrulun da medalı, Şərifin də medalı bizim üçün çox əziz idi. Radikın yarım finalda çox çətin bir döyüşü oldu. Və bu döyüşdən sonra mən Radika yaxınlaşdım. Mən Cənab Nazir Azad Rəhimovla bir yerdə Radikla görüşdük. Və Radik çox həyəcanlı idi və deyirdi ki, mən yorulmuşam, mən daha idmanı atmaq istəyirəm. Və əlbəttə ki, Radik finala çıxanda tamam sakitləşmiş və başqa adam idi və böyük məharətlə mən deyərdim ki, orada o məharət göstərdi. 17 medalın müqabilində, 17 gümüş və bürünc medalların müqabilində bir qızıl medal gətirməklə əlbəttə ki, bizi həqiqətən Azərbaycanda idmanın bütün növlərinin inkişaf etdiyini sübut etdi. Bu uğurlar nəinki Azərbaycanda, Dağıstanda da səs-küyə səbəb oldu. Şəriflə Radik bayrama səbəb olmuşdu. Həmin onları qürurla xatırlayanlar çoxdur. Конечно, переживал. Тяжело было. Хоть ему тяжело было, нам тоже очень тяжело было за переживание. Я говорю, что Аллах, как получится. И за победу радовались мы. Месяц у меня голос не был, потерял голос от переживания. Ну, узнали, вот все бегут, радуются, кричат, приходят ко мне. Выиграл твой сын, тогда я радуюсь. Полный двор со всего улицы, с города. Столько было народов, через интернет смотрели, туда поставили телевизор на стену, и вот здесь столы. Когда он видит, как заорал на улицу, вышел под утро, это было 4-5 часов утра, начал орать, вышел на улицу. Вот такое чувство было, сумасшедшее чувство. Когда ты находишься на самих играх, эту радость не передать словами. Мы все там радовались, все обнимались, прыгали от счастья. Radiklə Şərif Azərbaycanla Dağıstanı doğmalaşdıran dəyərlərdir. Onlar ölkəmizi ikinci vətən sayırlar. Azərbaycan üçün də onlar doğma övladlardır. Azərbaycanın belə deyək yerli əhalisinin bir hissəsi, yəni həmin o millətlərdən ibarətdir, istər avarlar olsun, ləzgilər olsun. Eyni zamanda siz bilirsiniz ki, Dağıstanın da böyük bir hissəsində Azərbaycanlılar yaşayırlar. Dərmət demək olar ki, Azərbaycanlıların yaşadığı bir məkandır. Və buna görə bu xalqlar həmişə bir-biri ilə qovuşublar və heç vaxt bir-birinin ayrı seçkilik olmuyor. Yani. Onlar məhz Azərbaycana gəlib özlərini həqiqətən də öz evlərindəki kimi hiss edə bilirdilər. Когда я перешел за Азербайджан, сделали все условия для нас и как бы и обеспечили нас всеми, ну, создали как бы все условия для, чтобы мы тренировались, главное, чтобы мы тренировались. И когда поднимается флаг, думаешь, как бы какую-то пользу внес в эту республику. Это мой второй дом, да, я очень сильно радуюсь, я когда уезжаю, я скучаю по Азербайджану. Şərif ilə Radik idmançı karyerasının pik nöqtəsinə çatıblar. Lakin bu uğurlar, məşhurluq belə onları dəyişə bilməyib. Onlar hələ də yaxşı övlad və gözəl dost olaraq qalırlar. Каждый медал в моей комнате были, спальня. Самый первый ему Дагестан был, чемпионат Дагестана первым. Не знаю, я сразу себя забираю. Я говорю, медал дать сыну, мама, тебе самый больше медал интересует. Я говорю, конечно, это труд твой, займет, я говорю. Как не уважать говорит, эту медаль, я говорю. Сразу я говорю, дай мне медаль, говорит, и повесу сразу в свою комнату. Там ни один медаль нету еще, он все здесь родитель. Папа забирает у него все сюда, здесь бывает. Он этот дом родительский, он больше, чем своего дома, он этот дом ценит. Такой умный, больше, чем мы даже. У него такой резкий этот не бывает, он спокойно подумает. Он очень послушный, и папу, и мне, и соседи всегда, то, что говорю, он помог. Если среди ночи ему скажет, сынок, это надо, он пойдет, это купит, придет.
Нет, вот за счет это хорошо. Свой ребенок глаза тоже не хочу. Да, я для всех таких детей были послушны, чтобы родители уважали. Радик очень хороший друг, очень внимательный человек. Это начинается, наверное, с семьи. Радик очень внимателен к своей семье, будучи даже на расстоянии от них. Я знаю, что он очень сильно скучает, старается уделить как можно больше времени своим близким, родным. Деньгендер, он bütün günü meşlerde de değinir ama değinse de meşk ediyor. Arada ben de onu anlayan derlerinde der ki benim bende hasiyet dedi. Aslında değineceğim aslında. Sen bana ne kadar desen de büyük yarışlara özüm çok hazırlayır. Yani ki balaca bir yarışlara. Radik Isayev presented with the gold medal by his president, General Ilyev. Страна, которая, да, хвала Всевышнему, поверила в нас, увидела в нас какую-то жилку потенциала, начала вкладывать, возить, катать, выступать. И, думаю, это отдача стране, которую, можно говоря, подобрала, да, ни с чего, у меня же не было тогда ничего. Всегда ставил перед собой цель. Если у спортсмена нет цели, то, я думаю, можно просто приходить в зал и как бы для себя тренироваться. Но если ты ставишь перед собой серьезные цели, то нужно очень серьезно тренироваться. И нужно осознать, что это очень большой труд. И нужно здесь кровью потом заработать эти награды. Bura böyük hədəflər üçün gələn, amma Azərbaycanın ayrılmaz parçasına çevrilən Radiklə Şərif üçün bu təyyarələr də, qatarlar da, avtomobillər də bir vasitədir. İki vətəni birləşdirən vasitə, uğur və sevgi yoluna aparan bir vasitə. Bu vətənpərvər insanları gördükdə bir sözə əmin olursan, Azərbaycan həmişə zirvələrdə olacaq.